Шома. Мне приснилось ночью как-то, что с братишкой мы вдвоем били на море пиратов, из ружей по льву ведем. С черным флагом их корабль брали мы на абордаж, и от наших острых сабель все шарахались аж. А вокруг гудело море и огромная волна, и корабль в щепки вскоре расфигарила она. После боя в море прямо мы купались и не раз, а на утро наша мама унесла сушить матрас.